О, землянику буду говорить. Да, землянику. В лесу созрела земляника. И мы едем со Святого озера. И самое время подкрепиться и порадоваться. Вот какая дорога на Святое озеро. Варенька сама рвет земляничку, да? И мой хороший, вот какая земляника! Красная! Красная. Держи тебя от дедушки. Вот тебя от бабушки, смотри сколько. Я ж не хочу. Лучше, чем пюрешка-то, да? Так что а-а-а, надо запомнить. Вот первое поле, вот второе поле. Между двумя полями вот этот переулочек. Я так посмотрела внимательно. Поле земляники. А что, можно так вот ребенку раз прямо на поляне землянику? Некоторые же мамы лет до 5 смущаются давать. Там же сахар. Почему нет? Там же фруктоза, да? Там же фруктоза есть? Фруктоза, конечно, да. Там не сахар. Ну, тоже сахар. Мне вот вся и проблема-то в организме с сахаром, что тратится ферменты на перевод его в фруктозу. Это и есть вред сахара в организме. А фруктоза, она уже не вредна. Она уже та, которой инсулин не требует. Вот как она есть. Подержи ее, я тоже вот. Конечно. Собираю. Собирай. А он у нее прям под ножкой. Ням-ням. Понравилось. Очень, она прямо с руки у меня. Да. Как этот. Ням-ням. Землянику ни с чем не перебудет, да? Клубники вот похожий вкус, но не то совсем. Да что, это, конечно. Ням-ням. Ты знаешь, это ли... Нет, вот, это есть Варенька. Готовая, но она совсем... Варенька. Но она Варя. Да. Нет, у нее есть свой вкус. Вот, у меня есть такая земляника, но... Это земляничка лесная. Она самая ароматная. Причем самый аромат, когда набрали в какой-нибудь лукошечко. И понюхать. Это лукошечко мама привезла. Слушай, твоя мечта осуществилась? Какая? Ты вот дорогой, мы когда ехали, я говорю, хочу земляники с куста. Мы рассуждали, что они говорят, я говорит, не буду брать, я не представляю, как. Мыть ее собранную уже. Да. Хотя он из локтя сосуд. Все, уходите, напились. Варя, Варя, там? Кормят в три руки. Картина такая. Семеро нянек. Там? Нет, не успела. Не успевают накормить. Ам, Вать, ам. Рот только успевает открывать. Распробовала, Варя распробовала. Да, да. Вот, у тебя еще и в руке. Забирай мне пирожку. Все, Варя, нет у тебя пирожки. Запивать будешь? Все, на, запивай. К земляничке добавляем пюрешку. Да. Коктейль. Варь прям ходит по землянике. Ну что, встали в таком месте, да собери, объезжать приходится. На самом сухом месте в луже огромной. Да.